Добрый день. Сегодняшняя наша тема посвящена кашлю, диагностике заболеваний верхних дыхательных путей, острой респираторной вирусной инфекции, фарингит, тонзиллит, ларингит, стеклотит, отит и их профилактике. Анатомию дыхательной системы вы прекрасно знаете, однако стоит упомянуть, что полость носа у ребенка уже. Дно языка соприкасается с задней стенкой глотки на большем протяжении. Слизистая оболочка носа хорошо васкуляризирована, тонкая, не имеет развитой пещеристой ткани, поэтому у грудных детей редки носовые кровотечения. Гортань у новорожденного расположена на 3 позвонка выше, чем у взрослых. Наиболее узкое место трахея в области плесневидного хряща. Она в 3 раза уже, мягче и более подвижна, чем у взрослых. Утолщение слизистой оболочки в этом месте на 1 мм при воспалении уменьшает просвет дыхательных путей на 75% у новорожденных и на 20% у детей старшего возраста. Отек слизистой оболочки опасен тем, что вызывает быстро полную обструкцию дыхательных путей. У детей отмечается физиологическая тахипноя. Ребра и диафрагма расположены горизонтально, грудная клетка более подвижна и дыхание зависит от функции диафрагмы. Все это повышает уровень метаболизма и потребности кислорода, а значит и выше риск развития дыхательной недостаточности. На этом слайде представлены анатомо-физиологические особенности верхних дыхательных путей. Следует отметить, что мукоцилиарный транспорт – это основной механизм очищения трахеобронхиального дерева в физиологических условиях. Мукоцилиарный транспорт, мукос от слова слизь и цилиум – это ресницы. Это выведение слизи и инородных частиц, оседающих на слизистой респираторного тракта. Уровень очищения дыхательных путей зависит от функциональной активности ресничек, мерцательного эпителия и от реологических свойств мокроты. Нормальное функционирование трахеобронхиального эпителия, определяющее состояние мукоцилиарного клиренса, обеспечивает необходимый потенциал барьерной, иммунной и очистительной функции нижних дыхательных путей. На этом слайде показана нормальная слизистая оболочка и метаплазия бронхиального эпителия при хроническом воспалении. Нарушение функциональной активности мукоцилиарного транспорта при воспалении снижает эвакуаторную функцию мерцательного эпителия, нарушается структура мерцательного эпителия, и воспалительный процесс при воспалительном процессе изменяется количество слизи, увеличивается слизиобразование, или изменяется качество слизи, уменьшается водное количество, увеличивается количество муцина, и все это повышает вязкость и снижает текучесть мокроты. Воспаление ведет к нарушению функции мерцательного эпителия и изменению реологических свойств мокроты. Это снижает активность мукоцилиарного транспорта, и так возникает кашель. Что такое кашель? Кашель – это сложный защитный рефлекс, направленный на выведение из дыхательных путей инородных веществ, поступающих извне, и патологически измененной слизи, которые образуются в респираторном тракте. Кашель необходимо регулировать, но нельзя его останавливать. Формирование кашлевого рефлекса происходит следующим путем. Возбуждение кашлевых рецепторов оказывают влияние на кашлевой центр. Он возбуждает блуждающий нерв, диафрагмальный нерв и спинальный нерв. Все это ведет к сокращению мышц грудной клетки, диафрагмы, брюшного пресса, и так возникает кашель. Основные причины кашля – это заболевания органов дыхания, к которым относятся респираторные инфекции верхних и нижних дыхательных путей. Это ринит, синусит, фарингит, ларингит, трахеобронхит, пневмония, плеврит и так далее. Кроме этого, к
К ним относятся бронхиальная астма, аспирация инородного тела, хронические бронхолегочные заболевания, муковисцидоз, туберкулез, различные опухоли и отек легких и так далее. Клинические характеристики кашля различны, и на них нужно оказывать какое-то внимание. Нужно учитывать силу и глубину, то есть это кашель или покашливание. Нужно учитывать тембр и тональность. Кашель хриплый, лающий, звонкий, афонический или другой. Нужно учитывать и продуктивность кашля. Он сухой или влажный. Сухой кашель наблюдается при ларингитах, бронхитах, иногда и при пневмонии, особенно в начальной стадии. При бронхиальной астме, коклюше, плеврите. Влажный кашель характерен для острого, простого бронхита, пневмонии в период разгара и коклюша в период спастического периода. Надо ли регулировать кашель сухой? Да, надо. Почему? Потому что он способствует распространению инфекций внутри легких, вызывает анатомические нарушения, повышает давление в легочных капиллярах, что приводит к выпаду, может спровоцировать обморок и дает возможность развитию кровоизлияний в послеоперационном периоде. Кроме того, вызывает физический дискомфорт, может вызвать рвоту и ведет к бессоннице. Когда нужно регулировать кашель? Кашель нужно регулировать тогда, когда кашель непродуктивный, сухой, навязчивый, изнуряет больного, вызывает у него бессонницу, дискомфорт. В этих случаях кашель теряет свою физиологическую целесообразность и не только не способствует разрешению патологического процесса в респираторной системе, но и приводит к развитию различных осложнений. Продуктивный кашель подавляется в том случае, если он носит навязчивый и изнуряющий характер. В этом случае применяется симптоматическое лечение с использованием противокашлевых средств. Антигистаминные средства при кашле не рекомендуются, особенно если кашель непродуктивный, так как вызывает задержку вязкого секрета. Клинические характеристики кашля при заболеваниях органов дыхания различны. Острый ринит вызывает заложенность носа, происходит подсушивание слизистой глотки, стекание слизи по задней стенке глотки. Сухой кашель усиливающийся ночью и утром. При ларингите, наоборот, происходит набухание голосовых связок и отек слизистой. Также наблюдается сухой кашель, афония, возникает охриплость голоса и сухой лающий кашель. Разберем ларингит у детей. Ларингит – это воспаление слизистой оболочки гортани, вызывающий синдром ложного купа у детей. Его причины – это вирусы гриппа, парагриппа, респираторно-синусальный вирус, аденовирус. В патофизиологии имеет значение отек подскладочного пространства, обструкция дыхательных путей. Дети до 3 лет болеют наиболее часто. В продроме наблюдается насморк, кашель у ребенка лающий, возникает охриплость голоса, афония, самочувствие ухудшается в основном в ночное время. Степень сужения дыхательных путей зависит от степени инспираторной среды, тахипноэ. Наблюдается втяжение податливых участков грудной клетки, дыхание становится ослабленным, возникает тахикардия, беспокойство, нарушается сознание, возникает цианоз. На следующем слайде представлены на этом слайде нормальные дыхательные пути и отек и сужение ниже уровня голосовых связок. На этом слайде видно, как сужается, насколько много происходит сужение в результате отека. Таких больных можно вести на дому. Для этого нужно проводить доступность прохладного, влажного воздуха в комнате, необходимо обильное питье, теплые ножные или ручные ванночки, содовые ингаляции и тщательное наблюдение и мониторинг.
При усугублении дыхательных нарушений срочная экстренная госпитализация в стационар. Эпиглотит. Эпиглотит – это поражение надгортанников и прилежащих тканей. Возникает подслизистый отек. Бактериальная инфекция, в основном гемофилус инфлюенции, ведет к этому заболеванию. Заболеваемость обычно наблюдается в возрасте от 4 до 7 лет. И среди детей снижается после вакцинации ХИВ-вакцины. Заболеваемость среди взрослых растет ежегодно. Признаки и симптомы – это быстрое начало, тяжелый дистресс в течение нескольких часов, гипертермия, сильная боль при глотании в горле и затруднение глотания, слюнотечение, стридер. Треть больных поступает в бессознательное состояние и даже в состоянии шока. Если у больного имеется респираторный дистресс, боль в горле, слюнотечение, это говорит о том, что у больного развивается эпиглотит. Терапия в этих случаях – кислород высокой концентрации, внутривенные инфузии, срочная транспортировка и экстренная госпитализация, потому что жизнеугрожающее состояние может привести к полной обструкции дыхательных путей. Классификация лекарственных средств, влияющих на кашель, приведена на данном слайде. Имеются противокашлевые препараты, которые могут быть центрального, периферического действия, и комбинированные препараты. Препараты центрального действия воздействуют на кашлевой центр, периферического действия воздействуют на рецепторы кашлевых зон, и комбинированные препараты – это сочетание противокашлевого и других эффектов. Муколитические препараты, они только разжижают мокроту, а отхаркивающие стимулируют выведение мокроты. Необходимость в комбинированном препарате наблюдается для устранения постоянного раздражения кашлевого центра, для снятия явлений бронхоспазма, для восстановления дренажной функции бронхов. Комбинированные препараты ведут к расслаблению гладких мышц бронхов, восстановлению качественного и количественного состава мокроты, и они активируют мукоцилиарный клиренс. Принцип выбора противокашлевых препаратов. Первое, чтобы они не угнетали дыхательный центр и не успокаивали кашлевой рефлекс. Снижение адгезивности мокроты и разжижение ее, нормализация функций бронхиального дерева и ее бронхиальной проходимости. Алгоритм выбора противокашлевой терапии. Если кашель сухой, навязчивый, нарушающий сон и аппетит, необходимо дать ребенку комбинированные противокашлевые лекарственные средства, такие как стоптуссин капли, таблетки. Если же кашель с густой, вязкой, плохо отхаркивающейся мокротой, нужно давать муколитические лекарственные средства, такие как амброксол. А если кашель малопродуктивный, с легко отделяемой мокротой, нужно давать отхаркивающие средства. Стоптуссин физа. Стоптуссин обладает муколитическими и отхаркивающими свойствами. Он уменьшает поверхностное натяжение, адгезивные свойства мокроты, снижает ее вязкость, регулирует функцию бакаловидных клеток, нормализуя качественный и количественный состав слизи. Кроме того, он нормализует работу мерцательного эпителия и облегчает эвакуацию мокроты из дыхательных путей. Отхаркивающие лекарственные средства, они усиливают активность мерцательного эпителия и перистальтику бронхиоз, способствуют продвижению мокроты и дыхательных путей и выведению их из респираторного тракта. Если у ребенка острая респираторная инфекция на фоне аллергических заболеваний, они друг друга усиливают. Респираторная инфекция вызывает
усиливает аллергический процесс и усиливает воспаление. И наоборот, аллергия усиливает и утяжеляет острые респираторные инфекции. Применение антигистаминных препаратов при острой респираторной инфекции на фоне аллергии необходимо, чтобы разорвать замкнутый круг. Антигистаминные препараты показаны всем пациентам с ОРИ на фоне аллергических заболеваний. Острый танзелит – это острое инфекционное воспаление небных миндалей. Острый фарингит – острое воспаление задней и боковой стены лимфатических структур глотки. Этиология этих заболеваний – респираторные вирусы, аденовирус, вирус Эпштейна-Барра, вирус парагриппа, респираторно-синциальный вирус, риновирус, бакаловирус и другие энтеровирусы. В основном бывает у детей до 3 лет. Бактерии тоже могут быть бета-гемолитический стрептококк группы А. Он в основном является этиологическим фактором в более старшей возрастной группе. Диагностика характеризуется и основана на том, что болезнь несет острое начало, заболевание начинается с фебрильной лихорадки или субфебрилитета, у больного развивается дискомфорт, боль в горле, усиливающийся при глотании, иногда и радиация лимфа. Двустороннее увеличение болезненных региональных лимфатических узлов характерно для этого заболевания. В раннем детском возрасте ребенок отказывается от еды и даже от проглатывания жидкой пищи. Самочувствие ребенка удовлетворительное или средне-тяжелое. Объективно выявляется двусторонняя гиперемия, инфильтрация отечных нервных миндалин при танзелите и увеличение региональных лимфоузлов при фарингите. Лечение этих заболеваний в основном рекомендуются антибактериальные препараты системного действия только при доказанной бактериальной инфекции. И в основном назначается амоксициллин, амоксициллиноклавиноловая кислота и клиндамицин в возрастных дозировках. Осложнения этих заболеваний могут быть гнойные и негнойные. К гнойным относятся паратензилярный, парафарингеальный, ретрофарингеальный абсцессы, гнойный лимфодемит. Негнойные осложнения – это острая ревматическая лихорадка, ревматические болезни сердца, постстрептококковый гломерулонефрит и токсический шок. Диспансеризация этих заболеваний, больных с этими заболеваниями проводится в течение 1 месяца после их лечения. Отит у детей различают острый средний отит и хронический средний отит. Острый средний отит – это острое воспаление слизистой оболочки барабанной полости и среднего уха, характеризующийся болью в ушах и симптомами интоксикации, снижением слуха, отоскопической картиной в виде гиперемии барабанной перепонки. В случае прободения барабанной перепонки развивается отория. Хронический средний отит – это хроническое воспаление среднего уха, характеризующееся 3 длительно протекающими признаками. Это наличие перфорации барабанной перепонки, постоянным отделяемым из уха и выраженным снижением слуха, которое прогрессирует. Здесь представлена клиника, анамнестический и объективный статус больных с этими заболеваниями. Тактика лечения на амбулаторном этапе – это противовоспалительные и обезболивающие препараты. Антибиотики назначаются при лихорадке и сильной боли у детей во всех возрастных группах. Может быть не медикаментозное лечение, сюда относятся физиопроцедуры, УФО, УВЧ, пневмомассаж и лазеротерапия. Внедротрационная медицина должна включать компресс из ваты, смоченной медицинской специализацией. Ее вставляют в больное ухо на сутки для снятия воспаления и уменьшения боли при отсутствии гипертермии.
Для снятия отека в ухо закапывать можно проторгов. Однако детям нельзя использовать спиртовые капли и полуспиртовые компрессы. Тактика лечения включает антибиотикотерапию. Антибиотики, такие как амоксициллин, амоксиклав, эритромицин, назначаются в возрастных дозировках. Кроме этого, применяются нестероидные противовоспалительные препараты, ибупрофен, лоротазин. На этом лекция закончена. Спасибо вам за внимание. Если есть вопросы, пожалуйста, задавайте.